Всем привет! Сегодня на ремонте ноутбук Toshiba Satellite L655 1H2. Год тому назад я уже делал его апгрейд и укреплял петли дисплея, потому что они были сломаны. Прошел год, выявилась еще одна неисправность. Сейчас покажу, в чем она заключается. При подключении питания от зарядного устройства ноутбук пытается загрузить операционную систему, но постоянно перезагружается. Причем время следующей загрузки с каждой попыткой короче предыдущей. Изначально напрашивается вывод, что возможно сильно перегреваются какие-то активные элементы на материнской плате. Из-за того, что не выполняются условия их охлаждения, или эти элементы сами по себе неисправны. Заметил, что в первый момент загрузки четко слышна кратковременная работа вентилятора, а затем он выключается. Хотя, возможно, это и нормально. Но если обратить внимание на светодиодные индикаторы, то видно, что при подаче напряжения питания от зарядного устройства желтым светом загорается только третий слева индикатор питания аккумуляторной батареи. И желтый цвет означает, что батарея именно заряжается. При этом крайний слева светодиод, это индикатор питания от внешнего источника, вообще не горит. А он должен гореть белым цветом при исправности зарядного устройства и мигать желтым, если есть проблемы. В данном случае он вообще не горит, что указывает на отсутствие напряжения питания от внешнего источника. Далее включаю ноутбук. Он у меня уже в таком полуразобранном состоянии. Мерцает четвертый слева индикатор работы накопителя и постоянно горит белым светом. Пятый слева светодиод индикатор работы разъема Bridget Media. При извлечении убитого уже аккумулятора данная загрузка вообще невозможна. То есть заряда даже вот этой убитой аккумуляторной батареи хватает на какие-то там первые несколько запусков. В этом случае вообще ни один индикатор не светится. Так в чем причина отсутствия напряжения питания? За кадром я проверил зарядное устройство, и оно выдает заявленное значение тока и напряжения. Ну а при внимательном рассмотрении материнской платы обнаружил сгоревший полевой транзистор, который установлен недалеко от разъема, к которому в свою очередь подключается небольшой провод с разъемом типа DC5525 для подключения уже зарядного устройства. Транзистор выполняет функцию ключа и коммутирует внешнее напряжение питания на материнскую плату. Причем мне кажется, что он уже был заменен, потому что пайка какая-то небрежная и замена неравноценная. Установлен полевой N-канальный транзистор на меньший ток. А по схеме требуется AM4410NC в корпусе SO8. Рассчитан на максимальное напряжение и сток 30 вольт и максимальный ток стока 10 ампер. Заказал таких 5 штук за почти $2 на Алиэкспресс. Но не дождавшись, купил в своем городе 2 штуки аналога RF7832TR за почти 7 белорусских рублей. Они на напряжение 30 вольт, но максимальный ток стока 20 ампер. При этом на корпусе маркировка RP949G. С помощью паяльного фена демонтировал сгоревший элемент и на его место установил новый полевой транзистор. Убедился также, что все элементы, расположенные рядом с ним, это конденсатор и резисторы, исправны. Итак, транзистор запаян, компьютер еще в таком недособранном состоянии. Давайте проверять, что получилось. Кстати, аккумулятор не подключаю. Напомню, тогда без аккумулятора даже не пытался он включиться. Пробуем. Включается? Уже хорошо. То есть, в принципе, замена этого полевика восстановила работоспособность этого компьютера. Никаких дополнительных элементов не менял. На сегодняшний день, спустя уже 3 недели, проблема не проявилась и ноутбук исправно работает. Ну а далее, как говорится, тесты. Благодарю за просмотр. Кому понравилось это видео, ставим лайки и подписываемся на канал. Всем пока.